Приветствую, друзья. Приехали на озеро. Может, попробуем рыбы половить. Сейчас или сетку закинем, или на спиннинг покидаем. Только как заплывать? Даже на лодке непонятно. Прибило черри-то сюда. Как-то будем пробовать. Сейчас вот Димон расчистит. Попробуем на лодке заплыть. Попробуем, может, не вытаскивать, а чисто в бок ее куда-нибудь согнать. Но. Ландыши, вот они прямо здесь. Ландыши завались. Вода, конечно, грязная, да? Особенно возле берега. Сосна цветет, от сосны пыльца летит желтая. Надо было сапоги, наверное, обувать. Надо было, но не взяли. Так же я без сапогов, в тапочках. Вот здесь такой столик импровизированный в лесу. Какая-то, наверное, воротина или дверь от чего-то. Ну, посидеть можно. При желании можно и навес Да, волна не особо такая большая. Я думал, будет больше. Сейчас вот немного, далеко не поплывем. Чуть отплыву. Вдоль берега поставим. Будет нормально. Озеро большое, водохранилище. Ветерок, конечно. Не знаю, как будет слышно.
Что-нибудь будет слышно однозначно. Ветер. Но мы еще не по такому ветру ставили. Опыт не пропьешь. Нормальное такое озеро. Не маленькое. И рыба здесь разная бывает. Хотел еще на спиннинг покидать, но спиннинга не получится. Димон блесну оторвал. Как же так, Димон? Само как-то. Костерчик разгорится. Сейчас вот такие сухпайки. Интересные, вкусные. Подогреем, попозже похаваем, пока рыба ловится. На спиннинг уже не получится половить. Отдохнем в лесу, птичек послушаем. Сейчас пару часиков погуляем, потом проверим, поймается, не поймается. Нормальная вилка, да? Хавать можно. Зачет. Удобные сухпайки, да? На рыбалочку вот так или на охоту. Подогрел и нормалек.
бутылочки нормальные Димон сделал. Вот, сейчас перекусим. Есть можно. Сейчас перекусим немного. Поплыву, проверю. Есть там что в сетке, нету. Ну что, пару часов прошло. Плывем смотреть. Ветер немного поменялся. Да, сетка постояла. Конечно, почернела она немного. Что-то дергается. Так, окунек. Вот такой окунечек. Еще он что-то вижу. Так, окунек уже есть. Линочек вот такой. Зачетный лин. Так, как ты тут запутался. А, вот. Будем через башку тебя. Конечно, сетка страдает. Но что поделать. Чем-то надо жертвовать на такой рыбалке. Хотя что-то еще есть, вон вижу белое. Вот, если вам видно. Нифига, плотвина хорошая. Густерина, о. Икра, елки-палки. Икра льется прямо с нее. Густерина зачетная такая. Так, жабы квакают. Три рыбки уже есть. Уже с голоду не помрешь. Можно пожарить. Ну что, друзья, будем закругляться. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.